всех на канале Олег Притула. Присоединяйтесь. У нас сегодня тема стрима «Трамп. Декоммунизация, десламизация Европы». И сейчас объясню подробно, насколько это важно для Украины. И первая информация будет от Зеленского. У нас есть, написал Зеленский, что встреча с президентом Азербайджана Алиевым обсудили развитие э, двусторонних отношений, реализация проектов энергетической сферы и в чем Азербайджан заинтересован. Уделили внимание и переговорному процессу для установления мира. Украина всегда конструктивно поддерживала условия, которые могут помочь достичь э, достойного мира. Единственная причина того, что война продолжается, нежелание России ее завершать. У меня вопрос, вот Алиев уже есть в союзе мира, а Зеленского почему-то там даже близко не видно. Поэтому большой, большой вопрос. И вы знаете, не Таньяху вступил в Союз мира. Почему Украины там нет, тоже э, непонятно. То есть э, дальше Зеленский пишет, что мы должны обладать способностью дать решительный ответ на угрозу. Именно поэтому мы говорим о совместной европейской оборонной политике. Именно поэтому нам нужна американская поддержка. Конечно, куда без американской поддержки, как всегда. Именно поэтому Европе нужна Украина. И украинская армия самая сильная армия в Европе благодаря нашим героям. И я считаю, что держать эту армию вне НАТО просто неразумно. То есть опять за рыбу гроши. НАТО, Европа и так далее у Зеленского. Но, по крайней мере, пусть это будет ваше решение, друзья, а не Путина. Ну и вот опять Зеленский начинает вспоминать присоединение НАТО, Европы. Это все ему нужно для чего? Для того, чтобы опять переизбираться и рассказывать сказки, что Украине где-то будет лучше. Украине нужна Америка. Вот два флага висит, вот это и есть настоящий союз. А вот эти все движения в Европе, и вы видели, как выглядит вот эта мюнхенская конференция. Все сидят, болтают, улыбаются, у них все хорошо. Это абсолютно отдельная какая-то жизнь у людей однозначно. То есть, когда украинцы тут замерзают без света, без тепла, то там Зеленский, там все в тепле. И все, все это, НАТО, все, весь этот Евросоюз, весь этот колхоз, у него все нормально. И опять выставляют щитом Украину на данный момент. Поэтому вместо того, чтобы придерживаться вектора Трампа, то Зеленский дальше играет вот эту игру с европейцами. Ну и вот эта дискотека, этот мюнхенский, мы еще поговорим, как Рубио к этому относится. Ну и вчера на Мюнхенской конференции по безопасности новый посол США в НАТО Мэтью э, Уитакер сказал, что Китай может позвонить Владимиру Путину и закончить эту войну завтра, если просто отключить поставки двойного назначения технолог, технологий и перестанет покупать российскую нефть с газом. По его словам, война полностью держится на Китае, без их помощи Россия бы давно встала. Это еще раз о чем говорит однозначно. Сейчас у меня тут почему-то э, комменты не идут. О чем говорит, что геостратегическая политика Трампа очень важна для того, чтобы установить эту войну. И вот это давление на Китай может быть только с одной стороны, со стороны э, э, Соединенных Штатов Америки. Трамп все сделал для того, чтобы Индия сейчас э, не покупала нефть, газ у России, то же самое давит на Китай. И это э, единственная сила, которая может надавить на Китай. И то, что Китай поддерживает Россию, это понятно. Поэтому и то, что мы говорим, что основная задача Трампа – это декоммунизация. Именно разобраться с Китаем и остановить вот эту э, Кому на заразу. Вікторія Леміщук, приветствую вас, рад видеть. Інна Кислая, приветствую Олег. Дмитрий Луговой уже з нами. Привет з Борисполя. Інна Кислая, да, приветствую Валентина Латашенко, Очень рад вас видеть. Александр, доброго вам дня, Олег. Ми надеемся, що Трамп не залишив українців на знищення літаків. Трамп все делает для того, чтобы остановить этого ботоксного придурка. Приветствую вас, Олег, Дмитрий Луговой. Добрый вечер, VGG с нами. Добрый вечер, рада вас видеть. Чуты, Лора Лановая. Антонина Нищук тоже с нами. Михаил Иванов. Всех приветствую, всех рад видеть. Но продолжаю информацию. То есть вот этот Мюнхенской конференции, как выразился посол США в НАТО, Мэтт уиткер Я считаю, это еще раз подтверждает, и надо понимать, что ее политически нужно давить Путина. И это самая большая проблема для него, когда ему полностью перекроют кислород с энергоносителями. Но, тем не менее, Европа только много рассказывает, что помогает. До сих пор покупает там энергоносители и до сих пор не останавливает танкеры и не помогает Америке решить вопрос с Ираном. А если с Ираном вопрос решится, то, конечно, это сразу насколько облегчит ситуацию в Украине. Поэтому очень нужно все рассматривать через геополитику и что происходит вокруг. Потому что только так можно решить этот вопрос. Дальше Рубио, что сказал? Рубио, во-первых, не встретился с лидерами Евросоюза. Я считаю, что это явно такая черная метка для Евросоюза, Урсула и всей этой шоблы. И в конце концов будет то, что мы с вами все, все время говорили, что это Евросоюз, это наднациональная структура, которая должна быть уничтожена. И я думаю, в ближайшее время какие-то страны начнут выходить, и это все э, э, рассыпется однозначно. И, конечно, облегчит облегчит каждой стране Европы их, их, их жизнь, потому что получается, что сами социалисты, талосократы э, грабят каждую свою страну отдельно, и плюс сверху еще вот эта настройка Евросоюз. Также Рубио э, сказал, что э, он критикует иммиграционную политику Европы, он цитата, мы не хотим, чтобы наши союзники были скованное чувством вины и стыда. Мы хотим, чтобы наши союзники гордились своей культурой и своей своим наследием. То есть Рубио и, и Трамп они за поддержку именно народа э, Европы, каждого отдельно: немцев, французов, э, итальянцев. На ни в коем случае не не вот этого э, советского Евросоюза. Также Марко Рубио написал, что если вы пригласите меня себе домой на ужин, и я приду и начну пачка ваш диван грязью, разрисовывать кухню из баллончика, я уверен, вы меня выгоните. Мы сделаем то же самое, если вы приедете в США в качестве гостя и будете себя таким образом вести. Ну вот это еще раз говорить, что проблема, две проблемы самые большие в Европе, это вот это разрастание социализма в Европе и плюс иммиграция. Также Рубио Руби написал, что США и Европа принадлежат друг другу, мы принадлежим к одной цивилизации, западной цивилизации, созданной веками в общей истории, христианской веры, подчеркиваю, как он сказал, культуры, наследия языка и родословной, и жертв, которые наши предки принесли вместе, то есть, вот у нас на заставке, где Трамп стоит сверху на Европе и втыкает туда американский флаг, это, в принципе, можно сказать, есть символ, чем занимается Трамп. Это декоммунизация и деисламизация. И остановка Китая, о чем говорил вот этот представитель НАТО в Мюнхене. Мелони тоже объявила, что Италия будет придерживаться политики нулевой терпимости к нелегальным иммигрантам, никаких исключений, никаких прогрессивных слушаний по правам человека из-за того, что кто-то заявил о своей гомосексуальности и подвергается преследованиям. То есть уже вот эта лафа и дурня, которая э, все время пользовались, что что Европа, и что Америка, и что где-то там через эти все гендерные структуры, у них всегда был зеленый свет. То есть Италия уже это прекращает, я думаю, будут поддерживать такой, но также и другие страны. Рубио красавчик да, абсолютно. Молодец, конечно, дает в стране угляшу, называется. Добрый вечер, Антонина Аннищук, всем из Ривного приветствую. Ждем мира. И на кислое пишет: да, конечно, это очень важно теперь э, по Ирану: Трамп у себя на трусе поставил картинку, где еще один э, этот э, авианосец идет к берегам, э, берегам Ирана, ну и думаю, в ближайшее время будет жесткий удар по Ирану. И просто представьте себе, насколько э, будет лучше в лучшей ситуации. Будет Украина после того, когда прекратятся э, вот эти продавания ракет и обеспечение всякими военными э, снастями э, Россию. То есть думаю, что в ближайшее время ну, будет очень серьезно. Это может занять неделю-две. Но и Трамп последнее, что высказался, его спросили, э, он согласен ли поменять режим, он сказал, что это тоже вопрос. То есть в конце концов вот этот исламский террористический режим, если он пойдет, то Иран станет на сторону уже, я думаю, под э, под э, уже контролем Соединенных Штатов Америки, будет там избран новый человек, который будет руководить процессом и будет союзником Соединенных Штатов Америки, а если Трамп снимет санкции еще с Ирана и разрешит продавать иранскую нефть, это еще больше обрушит деньги, обрушит цены на энергоносители. Это опять же плюс для Украины. То есть это очень важно. Так что дальше по внутри, что тут у нас в Америке происходит, что губернатор Техаса Грег Бот, Эббот, сказал, что мы остановили проект Epic City. Теперь федеральные власти собираются его похоронить в Мидл. И Министерство жилищного строительства, городского развития расследует нарушение закона о справедливом жилищном обеспечении отношения мусульманского жилого комплекса. За этим стоит большой скандал. Спасибо администрации Трампа за прекращение строительства мусульманских жилищных комплексов. То есть Техас уже начал реальную борьбу, потому что за последние 10 лет там добавилось этих э, и, и исламских мечетей по, по Техасу. Но и ну, по, строится тоже по всей Америке. Я думаю, что это все будет запрещено. То есть деисламизация Америки обязательно произойдет. Ну и в будущем, я думаю, тоже поможет и э, другим странам. Вчера встречался с с европейцами тут, и они рассказывали, что ну, и именно с Португалии, что говорит, что ну, в плачевном состоянии сейчас Европа однозначно из-за вот этой исламизации, из-за иммигрантов, то есть бандитизм и воровство процветает там по полной программе. Ну, думаю, что Европа, благодаря еще Соединенным Штатам Америки и благодаря в будущем, возможно, уже когда Украина э, начнет отстаивать, отстраивать свою экономику, тоже поможет Европе деисламизировать вот эту всю э, шваль, которая навалилась на Европу. Дальше Трамп пишет, что демократы отказываются голосовать за удостоверение личности избирателя или гражданства. Причина очень проста. Они хотят продолжать фальсифицировать выборы. Это не, э, не то, что желали наши отцы-основатели досконально изучил юридические аргументы, еще не сформулированные или э, проверенные по этому вопросу и в ближайшем будущем предоставлю неопровержимый аргумент. Удостоверение личности избирателя будет введено на промежуточных выборах, независимо от того, будет ли оно одобрено Конгрессом или нет. Но Конгресс уже э, одобрил сейчас э, вопрос за Сенатом. Кроме того, народ нашей страны наставит на гражданство и на отказе от голосования по почте, за исключением военнослужащих, инвалидов, больных лиц, ходящие в поездке. Благодарю за ваше внимание к этому вопросу. То есть сейчас ждем из Сената, возможно, новую информацию. Натар с нами тоже вытаю, пане Олеш. Так что тут тоже идут позитивные моменты, которые декоммунизирует общество э, Америки. То же самое. Ну и новые файлы Эпштейна сейчас показали и доказательства того, что президент Обама и, и Эпштейн имели, э, пользовались одним и тем же адвокатом. Вот вам еще одно доказательство, кто, кто это э, вся э, субковая э, мафия. Поэтому каждый, каждый день все время добавляется количество вот этих, заполняются пазлы по дискредитации э, Демократической партии. Также Илон написал, что данные Medicare находятся в открытом доступе, поэтому уровень мошенничества легко выявить. И дочь это не департамент, это образ мышления, написал Илон Маск вот такой же долг после остановки боевых действий, я уверен, появится в Украине. Мы давно об этом говорим, где будет аудит всех вот этих действий за последние вот этих четыре года. И я думаю, что там сильно завязано на Демократической партии все отправки вот этих денег. Также на Илон Маск ретвитнул информацию, большинство американцев до сих пор не до конца понимает, что произошло при Байдене. 8% жителей Никарагу въехали в США за 4 года. Это 8% от всей страны. Потом 7% с Кубы, 6% Заити, 5% Гондураса. То есть представляете, какое это было вот это действие этой коммунистической партии. Открыли границы, миллионы, миллионы населения без проверки, кто что, бандиты, не бандиты, психически больные. То есть, ну, сейчас идет работа по защищению Америки, но я думаю, что тут как бы процесс. Мы знаем эту ситуацию по Миннесоте и так далее. Тут Тут идет определенная борьба, но уже есть по статистике: что уже на 20%, на 30 процентов, на 40% процентов э, в разных штатах уменьшилось э, бандитизм и воровство. Вот что значит, если как говорил Наиб Букели для того, чтобы один миллион жил, хорошо, 10 тысяч должно сидеть в тюрьме, ну и соответственно должны быть наказания. Я думаю, что тут будет еще в будущем в Америке, тоже пересмотрит все эти вопросы. И, и методы наказания, где э, вот эти воры и бандиты сидят, сидят играют в бомбинтон, читают книги в, этом, в, в, в тюрьмах, я считаю, что должно быть как и букеля. То есть все работают 24 на 7 и приносят государству и людям какую-то пользу. То есть думаю, что это тоже будет пересмотрено в Америке. Дальше Илон ретвитнул что срочное сообщение Министерства финансов Скотт Бессен только что объявил, что информаторы смогут сообщать о совершаемых мошенниками действиями, разоблачать их, получая от 10 до 30% от штрафов наложенных на мошенников. Скоро самолицы начнут ссориться друг с другом, пишет Илон Маск. Ну, то есть запускается процесс, где они сами друг друга будут сдавать для того, чтобы получить награду. Тоже Илон. Информация мои э, говорили несколько дней назад на стриме, что Илон Маск написал что насчет э, Банкинга введенном в x платформу. Написал, это место будет храниться все деньги, центральный источник всех денежных транзакций. Это действительно изменит правила игры. Правила игры, я думаю что Илон Маск имеет однозначно в виду, что э, вам будет выгодно пользоваться X-платформой для банкинга, держать там деньги, делать все операции, включая, я думаю, э, торговать на бирже и так далее через X-платформу, и будут минимальная комиссия. Это практически разорит вот эти все банки, которые у них комиссия очень большая. Поэтому это еще один будет удар. По банковской системе, ну и при этом улучшение э, для людей, потому что придется за услуги платить намного меньше. Также Илон написал, что присоединяйтесь э, Руперту Лоу в деле восстановления э, Британии, потому что только он действительно сможет это сделать, восстановить э, Англию. То есть сейчас появился уже ролики на X платформе можете увидеть, что Илон Маск поддерживает одного из консерваторов, который полностью хочет сделать такие же реформы, как делает Трамп тут в Америке, полностью их повторить в Англии. Ну и это еще раз говорит, что если Илон Маск э, дает какую-то информацию или поддерживает какого-то кандидата, это, конечно, большой шанс. И вот это, что рассказывают, вмешательство, не вмешательство, мир уже настолько тесен, что э, Трамп когда-то поддержал Хавьер Миллея, он выиграл. Трамп поддержал в Андурасе президента этот выиграл выборы. Сейчас поддерживает в Венгрии Орбана. То есть тут Илон Маск тоже включился в процесс поддержку вот этого нового Роберта Лоу. Можете посмотреть, консерватора. Таким образом, имеет большое влияние. Это то, говорит о чем? Что в будущем в Украине влияние Илона Маска и Трампа будет просто огромное. Так что э, такая информация. Тоже Кэтрин Болд написала про Илона Маска, определила самый важный вклад Илона Маска в Америку. Он никак не связан, она пишет с выпускаемой и продукцией. Э, она пишет, что я думаю, что самый важный вклад Илона в эту страну ⁇ это обучение двух поколений инженеров работе руками. Вот, э, то есть это важно, что Илон Маск смог сконцентрировать все умы для того, чтобы вот э, сейчас развить все эти направления, что что делает Илон Маск, именно все эти новые технологии. В течение 10 лет лучшие технические умы Америки оптимизировали клики по, ре, по рекламе и создали э, мессенджеры. Программное обеспечение поглотило амбиции. Физический мир стал чем-то... Э, вы абстрагируетесь а, и ничем, то, к чему вы прикасались или что вы помните. Илон не изменил это с помощью вдохновения, он изменил это, создав компании, которые требовали понимания производства или, или полного провала. И SpaceX, и Tesla, Tesla заставили инженеров изучать, как разрушается металл, как допуски каскадно распределяются по системам, физической итерация э, и миллионы на каждую неудачу никакой откладки никакой э, просто физика которая не терпит компромиссов то есть э, тут все перечисляет все заслуги маска и пишет что это не просто достижение в бизнесе это с, с, э, поворот цивилизации к истокам к умению создавать значительные вещи, физическом мире. И это может быть единственным, что спасет технологическое лидерство Америки, когда конкуренты просто развиваются быстрее, потому что никогда этого не забывали. Сейчас посмотрю, возможно, какая-то свежая информация есть от Илона Маска или от Трампа. Так, Вот ну, тут Трамп пишет, смотрите, что стопроцентно, э, я стопроцентно прав, мага. Сейчас посмотрим, что-то есть у нас. Что? Иногда в жизни время тратится впустую. Телеведущий Билл Мар через одного из своих друзей, который также является моим другом, Предложил, предложил мне поужинать с ним, и я согласился. Он пришел в знаменитый овальный кабинет совсем таким, не таким, как я его себе представлял. Он был крайне нервным, совершенно неуверенным в себе. Буквально за несколько секунд попросил э, водку с тоником. Он сказал мне, я никогда раньше так себя не чувствовал, мне даже страшно, в каком-то смысле, было мило в общем ужин прошел отлично быстро легко показался человеком для всего первого шоу отнесся встреча с большим уважением почему бы мы ему не отнестись но потом я заметил что его передача начала э, скатываться к одной и той же старой истории и скучность и антитрамповской и ни слова об идеальной границе самой низкой уровня преступности за 125 лет. Массовое дворение преступников, 50 тысяч индекс ЗЖОУ, ну тут Трамп перечисляет все заслуги. Ну и, и том, что успехи в Иране и так далее. Он ничем не отличается от Кимлера, Флэрена Колбера, должен признать немного талантливый Билл мэр сильно, ну, то он, в принципе, сделает Америку снова великой. Билл продолжает страдать от тяжелой формы синдрома Трампа, SDT. Спасибо за ваше внимание, пишет Трамп. Это понятно, сейчас посмотрим. Ну, и тоже вот тут картинку выставил, что моргидж, ну, типа рейд проценты банковские были при Байдене 8-7%, а при Трампе пишет 5%. То есть это дало возможность сейчас подниматься бизнесу. Ну и кроме этого, Трамп сейчас работает над тем, чтобы в ФРС тоже поставить уже своего человека. Я его биографию вам зачитывал. Это такое консервативное мышление, как забыл, как его фамилия. Сейчас вспомню. И таким образом, если он еще уменьшит рейтинг до хотя бы 2%, я думаю, что эта американская экономика будет двигаться еще быстрее. Поэтому до мая еще может быть сейчас срок вот этого старого президента ФРС. Но я думаю, что Трамп поменяет, возможно, быстрее решится вот этот вопрос. Кевин. Волт, что-то такое, его фамилия. Так что пока что больше новостей нет. Думаю, что за сегодня-завтра еще будут новости. Завтра обязательно обговорим. Всего доброго. До завтра.